пора бы, так сказать, скажу, так сказать, простыми словами, да, взять кулак и достойно, так сказать, закончить СВО и, да и всем на свете ответить, вот, потому что, ну, об нас ноги вытирают, явно, то есть, как бы, это точно не партнеры, партнеры бы ноги, а, так сказать, не вытирали, а вот, поэтому нас не уважают, не воспринимают, еще и ноги вытирают, может, хватит уже. Такого позора Вы что, в истории России не было Ще ох, як цікаво! А що ж сталося? Чи вірніше? А як же СВО йде по плану? Бо схоже, план котиться туди, куди російська економіка на дно. Тож про це далі у випуску. І до речі, з дуже цікавими подробицями. Росію атрубають того потоку діяк катати, що того потока грошей. Рас Друге. Росію унижають на весь світ. Венесуэльская нефть уходит под контроль штатов. Возможно, они прямо сейчас на ней и не наварятся, но на ней уже не наварится и Россия на переработке, на чем-то еще, на ней уже не наварится ни одна страна, которая идет не в русле Штатов. Россию ставит в положение уже звениса язык опущенного, который даже вскрыться боится. Що ж, вітаю з вами я Інна Набок. І зараз покажу, як поки російські окупанти на фронті валають про брак техніки та пересуваються на віслюках, і, до речі, скиглять або покинуть призволяще, путіну звітують про фантастичні успіхи російської техніки. Отже, вчора, у свій перший робочий день, бункерний приймав Мантурова. Сирів, слухав байки, а ще легенди і майже фентезі історії про унікальну російську техніку, яка нібито підкорює світові ринки. Всього у 2025 році апробацію на лінії фронту нових і модернізованих образців воєнної техніки прошло тисяч. І от ближайше ми також плануємо в цьому кварталі. демонстрировать еще дополнительное количество конечно же это все отражается на запросе по экспорту вооружения военной техники в первую очередь это касается образцов по противовоздушной обороне авиационной техника это система залпового огня короче кажучи, путину снова доповела про успешный успех Про рекорди, якісь там прориви і тріумфи усе за класикою жанру. Мовляв, техніка випробувана в рамках СВО настільки прекрасна, що сама себе продає на світовому ринку. Бальший інтерес на біспілотним системам радіоелектронної боротьби. Мабуть, назвати цифри 22-го 2022 максимальний об'єм портфеля составляв 55. Миллиардов долларов. На сегодняшний день это рекорд, это 70 миллиардов долларов по уже подписанным контрактам. И я думаю, что такая тенденция будет и сохраняться, потому что опробованная в рамках специальной военной операции техника она сама себя продвигает. Тут у Мантурова и понад тысячу новых и модернизованных взроскев. ППО, авиация, РСЗВ, дроны, рэп усе, каже, викликає шалений інтерес. Правда, є нюанс. Цей рынок успіху існує ж лише в презентациях для Путина. Владимир Владимирович, ну вот мне кажется, уже только слепой не видит то, что пора бы уже разогнать вот этих советников, вот эту шушуру псевдопатриотов, которые вокруг понаставились, которые, так сказать, позалезли. Вот, политика провальная. Просто от, водка внішня політичка как бы, так і внутрі, бо на реальному фронті більшість техніки в окупантів не їде, не летить і не працює. І ми маємо просто силу селену відео, де самі ж російські вояки про це розповідають і до речі просять про допомогу. Don't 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 the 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 horses. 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 the horses. Don't push the horses. Don't push the horses. Он пузе horses. Horses. I, I need a translator. Це ж що тоді виходить? Знаєте, ну правда, якась дуже дивна картина на папері Росія, високотехнологічна наддержава, а у реальності армія з віслюками. Але для Кремля все ж логічно. Головне, щоб у звітах усе літало, стріляло і продавалося, навіть якщо на фронті тільки ілюзії, брехня і повний треш, чи вірніше з путінських вояк. У нас же делают не по-человечески. Очень сильно не по-человечески. Нам проще расчет из-за глупости командиров, чем признать, что мы знаем мы будем делать что-то по-другому. Да? 90% всех потерь. Спасибо командирам сейчас на российских телепомийках своя реальность и такая же никчемная и цинична, як некий вся российская пропаганда и к вам нынешние заявы ру бункерного я как-то вот не верю что мы с американцами о чем-то можем договориться по той простой причине что нас в очередной раз пытаются обмануть это мое глубокое убеждение вот я может быть эти контакты которые сегодня с американцами и есть в том числе результаты той встречи, которая была в анкоридже но то, что нам сегодня предлагают, это то, совершенно не то, что мы хотим себе видеть. Я а вам могу откровенно сказать, нам не нужна никакая Украина-Зеленский, все остальное это шелупони, которые там нацистской По той простой причине, что вопрос денацификации, это надо поймать всех нацистов и их осудить. И забыть про эту гадость раз и навсегда. Uh -huh. Вопрос демилитаризации, это уже никакой армии. Не ни 400, не 700 тысяч человек, вообще, в принципе, демилитаризация. Полиция, да, с армией забудьте, все, нет ее. Там никто не собирается останавливаться на полпути. Это при том, что в каждой семье, вот в Забайкале, кто-то 100% сегодня находится на фронте. Где-то есть погибший. народ крайне настроен. В столице здесь еще могут поговорить про какие-то переговоры. Там? Да не только там. Вон, я в Самаре был то же самое. Там какие переговоры? Почему так? Люди же обращаются, спрашивают. Ну, я говорю, что? Есть как есть. Вот так потихонечку. Поэтому нам еще работать и работать, и чем быстрее и жестче мы будем работать, тем будет больше толку. А то, что касается ответных ударов, ребята, мы признали, Буданова террористом признали, Молюка признали, признали. Вчені по землі ходять. Ну і біть ним. Далі ще цікавіше. Бо про кінець демократії та неминучу імперію розповідає людина з країни, де один президент сидить при владі чверть століття, де опозиція або у в'язниці, або на кладовищі. Ну а вибори це так: ритуал із заздалегідь відомим результатом. як вам? Трамп, по сути дела, как так и Карсон сказал, осуществляет переход США от республики к империи. Об этом говорит очень интересно и давно говорил интеллектуал Кертис Ярвин в США. Он говорит, что все, Америка свои, свои, ресурсы демократии исчерпала, олигархия завела его в тупик и в болото осталась только империя. Вот Трамп и ведет себя как император. Да, это напоминает Гитлера, это, может быть, напоминает Сталина или в империю, хотя мы очень вежливы были, конечно, слишком вежливые, а британскую уж точно, но приходит время империи. И если Трамп фактически объявил США империей и будет действовать в этом ключе, может ли он надорваться? Да. Сможет ли он перерастянуть свои силы, неадекватные их рассчитать? Да. трохи реальності, адекватної. Російські філософи, Олег Дугін, взагалі дуже люблять міркувати про чужу демократію, особливо тоді, коли у власній країні її немає навіть у теорії. Ну, якщо ми не піднімемося і самі не утвردим Росію як велику імперію, як абсолютно суверенну, ні перед кем не склоняючись, ні з кем не бажаюче вступати в будь-які компроміси державу мощную, могучую, мобилизованную, то никто самого Трампа не остановит. Это очень серьезная сила. Поэтому и Гитлер сам бы не остановился, и Трамп сам не остановится. И другое дело, что у нас точно нет, ну, я так полагаю, нет сил сейчас там, поддержать, например, там, Кубу, Мексику, Венесуэлу, Колумбию, Бразилию или Гренландию или Канаду. Это, это вообще не наше дело. Это, чем больше они будут воевать, тем лучше друг с другом. Это просто, наоборот, подарок нам. Но вот чем мы не можем противодействовать Трампу пока на его территории. А в советское время могли. В советское время и об этом думали. Но сейчас не можем. Но точно, что мы уже не можем не делать, что мы обязаны делать, это обеспечить евразийский порядок в Евразии и на территории нашего континента установить доминацию Великой России. Цікаво, що саме ця імперія сьогодні боїться дронів, закриває аеропорти і воює за якусь там велич ціною віслюків і мобілізованих без екіпірування. Але й тут насправді то нічого нового для нас з вами. Бо у російській традиції, коли реальність тріщить по швах, її терміново пояснюють ось такою нікчемною філософією. Але росіяни повірять. А я ж підсумовуючи, нагадую, ми тут з вами маємо можливість про все це говорити і все це аналізувати, бо наше військо продовжує боротися і стримувати окупантів. Тому, українці, давайте підтримувати Збройні Сили України. Саме вони запорука надійного і справедливого миру. Ну а ще нагадую: залишайте коментарі і вподобайки під цим відео. Нехай його побачить якомога більше людей. А разом з тим і всю сутність Російської Федерації. Ну і головне. Бережіть себя, бережіть Украину. И до встречи в следующем выпуске.